Всем привет! Сегодня я делаю пироги с черемшой, решила показать вам рецепт и заодно хочу взвесить сыр, показать вам, сколько получается сыра из 13 литров молока. Мы взяли в этот раз 15 литров у соседей, у фермера, 2 литра отлили в бутылку, вот из 13 литров, смотрите, сколько получилось. Так, обнуляем. Вот этот сыр 1496 грамм. И еще у меня получился вот такой маленький сыр с тимьяном. Видите, уже кусочек отрезали. И всего получилось 1974 грамма. Так, видно вам? Сейчас пододвину поближе. Вот, смотрите, получилось всего, ну, скажем так, плюс еще маленький кусочек, скажем, 2 килограмма сыр из 13 литров. Ну, вот так, да? Видно вам всем. Получается 2 килограмма из 13 литров. Так, этот сыр мы съедим. А из этого сыра сейчас будем делать пироги. Вот мое тесто. Вот такое получилось тесто у меня. Тесто очень простое. Рецепт его у меня есть на канале. Я вам оставлю ссылочку на видео про осетинские пироги. Тесто я всегда делаю одно и то же. Дрожжи, вода и мука. Чуть-чуть, естественно, соли, чайная ложка сахара, чтобы активировать дрожжи. Вот и все. Замешиваю мягкое тесто и даю ему подняться. Это у меня специальная ведерко для теста, видите, написано на нем тесто, чтобы не перепутали никто. Вот так оно поднялось, видите? Все. Делаем начинку. Для начинки я промыла и обсушила листья черемши. Их нужно очень мелко нарезать, мелко-мелко. Вот эти корешки я срежу и нарежу листья как можно мельче. Тоненькими, мелкими такими пластиночками. Чем мельче, тем лучше. Чем мельче вы нарежете эти листья, тем лучше пропекутся вот эти вот, как они называются, жилки. То есть тем они будут мягче. Не будут хрустеть у вас на зубах. Вот, смотрите, меленько-меленько нужно порезать. Черемшу я порезала. Здесь у меня 175 грамм, что-то я взвесила, но можно взять больше или меньше, это не имеет принципиального значения. Зависит от того, как вы любите. Если любите, чтобы было поострее и сильнее пахло чесноком, берите больше черемши или меньше черемши, неважно, на свой вкус. Просто вот у меня столько оказалось. Теперь займемся сыром. Ручки я помыла. Теперь я сыр разомну до однородной массы. Смотрите, какой сыр шикарный. Это сыр не соленый. Я его сделала сама. Рецепт у меня есть на канале. Посмотрите, кому интересно. Оставлю ссылочку. Молоко я беру у фермера, если кто-то еще не смотрел мои предыдущие видео. Итак, берем сыр и мелко-мелко разминаем его руками. Можете потереть на терке, если хотите. В Осетии вот так разминают руками. Ой, прям посмотрите, такой жирный, прям масляный сыр. Молоко очень хорошее. Коровы гуляют у нас на зеленой траве. Вы их видели на моих видео. И если не видели, посмотрите обязательно на нашу красоту. Вот так, смотрите. Вот так просто разминайте до однородности. Точно так же разминают сыр на любую начинку. Можно просто делать пироги с сыром. Вот так вот из этого сыра можно сделать пироги с сыром. Можно в этот сыр добавить картошку, будут пироги с картошкой. Можно добавить сюда нарезанную свекольную ботву, и будут очень популярны пироги сахараджанта. Это сыр свежий, ему всего 3 дня. Кусочками, конечно, его легче разминать. Мне вспомнились женщины, которые делают пироги на осетинских свадьбах, на похоронах, общин-то, которые... Я тут один сыр разминаю полчаса, а они делают это руками в огромных количествах. Ну, вот так. Такой получился у нас сыр. Сейчас я его посолю и будем смешивать с черемшой. Ой, необыкновенно, смотрите, прям чуть ли не масло из него выдавливается.
Очень хороший жирный сыр. Посолим по вкусу. Я добавлю, может, 2 чайные ложки. Потом попробую и добавлю еще, если нужно. Хорошенечко перемешиваем опять. Еще чуть-чуть добавила соли. Один пирог сделаем с сыром. Делаю один вот такой колобок. Из этого колобка сделаем пирог с сыром. Сейчас я посмотрю по весу, сколько получилось у меня. Я сделала колобок 400 грамм. У меня получилось, но размер зависит от размера вашей формы, от диаметра вашей формы. Вот у меня 400 грамм вот здесь сыра. Сделаю 2. Решила сделать 2 с сыром. Примерно одинаковые делайте. Так, этот полегче. Теперь эту начинку смешаю с листьями. Начинку хорошенько перетрите руками, чтобы хорошо перемешались листья вместе с сыром. И теперь сделаем 2 колобка для начинки. Сейчас посмотрим, сколько получится. Ну, вот так поделила пополам. Получится 2 пирога с черемшой. Ну вот и все. Получилось у меня начинки на 4 пирога. 3 останутся дома, 1 пойдет в гости к соседям, у которых мы берем молоко. 1 я делаю для них. И если честно сказать, никогда у меня не получается тесто на 3 пирога. Если у кого-то есть точный рецепт, как сделать тесто, чтобы получилось только 3 пирога, пожалуйста, напишите в комментариях. У меня всегда получается больше. Ничего страшного в этом нет. Если останется тесто, сделаем шойфахта. Пустышечки, обжаренные на масле. Ну что, начнем. Духовку я заранее включаю на самую горячую. Смотрите, какое тесто шикарное. Как я сказала, очень простое пресное тесто. Дрожжи, вода, мука. Смотрите, тесто очень мягкое. Ой, смотрите, какие пузыречки. Посмотрите, прямо пузырится все. Вот смотрите, конечно, тесто у меня опять останется. Накрываем тесто полотенцем чистым, чтобы оно не заветрилось. А из этого сделаем шойфахта. Остаточек разделила на 3 части. Пожарю в масле. Вот так. Все, ждем, когда нагреется духовка. Ну что, приступим? Так, смотрите, как тесто поднялось еще раз. Нужно немножко подвинуться, чтобы вам было хорошо видно. Вот так. Ну, приступим. Посмотрите, сколько пузырьков на тесте. Раскатываем пирог по диаметру формы. У меня диаметром 32 сантиметра форма. Стряхиваем лишнюю муку. Можно еще немножечко раскатать вот здесь. Делаем дырочку посередине, желательно посередине, но у меня вот здесь она получилась, ничего страшного нет. Ставим в духовку и также делаем все пироги. Тесто очень мягкое, не забывайте присыпать стол мукой. Собираем.
Соединяем в центре. Старайтесь раскатывать начинку из центра к краям, чтобы в краях тоже было ее достаточно. Ну, вот так. Ну вот такой пирог получился. Так, сверху помажу маслом. Там я уже почти закончила. Может, пополоваю готов. Я тоже почти что закончил. Разрывзаяка давай. Салма махшт орварамотна. Так, ну что,